Всем привет из солнечной Одессы. Сегодня 11 марта, 6 утра. Немножко расскажем, какая обстановка на это время. Сегодня ночью было тихо, не было воздушных тревог, не было воздушных сирен. Было все тихо. Нам сегодня дали выспаться, что очень радует. А вчера днем было 2 или 3 раза воздушная тревога. Но мы как сидели, кушали, так и продолжали кушать. Подписывайтесь, оставляйте комментарии и ставьте лайки. Это важно для канала. Всем спасибо, пока и всем удачи.